Жители улицы Фрунзе борются с невидимым врагом. Им оказалось строение. Невысокая труба, совсем недавно установленная за городом. Вышли на огород, стоим, это было часов 8, около 8 где-то. И вдруг подул ветер, и вот так дышать, что было невозможно. В деле с трубой ливенцы обратились к депутату облсовета Евгению Мельнику. Полгода назад именно он помогал местным закрыть вредное предприятие «Экосплав». Мы убедились, что вывеска «Экосплава», ООО «Экосплав» сменена на новую. Есть такая организация ООО «Экология, ресурсы и сбережения». Труба была синего цвета, в принципе, форма та же самая. Видно остатки синей краски. Ее перекрасили в серый цвет. И предприятие, как полагается, работает в прежнем режиме. Жители рассказали, едкий дым из трубы виден днем, а более отчетливо ночью. Правда, камера ливенских телевизионщиков зафиксировать его не смогла. Наша прокуратура утверждает, что она еще не работает. Установка находится еще в сборке. А как не работает, если дым идет? Тем не менее, собравшиеся на встречу во дворе жители улицы Фрунзе говорили, на их самочувствие повлияли выбросы именно из той злосчастной трубы. У меня было отравление. Я 3 дня провалялась и не знала, что это такое. Мне очень было плохо. Надо было вызывать скорую, я не смогла. В общем, а потом у меня начался кашель. И кашель этот до сих пор. Убытки подсчитывают и владельцы приусадебных участков. Смородина, это все, это самое, прям посохли. Крыжовник, все прям погорело. Березовые листья. Ну, морозов нету. Огурцы тоже. Морозов нету, а они сухие. Получается, что предприятие, которое занимается переработкой вредных химвеществ, разместилось вблизи городской черты. Кто разрешил, вопрошают люди. Ответ нашел депутат. Заявлено, что она перерабатывает свинец, значит, кварцевый песок, насколько я знаю, потому что они для литейного производства получают стекло, кварцевое стекло, насколько я понял. Ну а в природе, в общем-то, в жизни приходилось наблюдать совершенно другое. У нас есть образцы перерабатываемых, значит, шлаков, есть образцы отходов Волгоградского, Светлоярского комбината, а отходы были просто чудовищные. Экологи, с которыми мне пришлось пообщаться, говорят, что там присутствуют яды всех категорий. Пусть работает предприятие, решили жители, только с соблюдением экологических требований. А иначе люди пойдут в природоохранную прокуратуру и Роспотребнадзор. Виктория Юркова при содействии телеканала Принт ТВ.